Науковий пошук молодих викладачів з кафедри історіографії, джерелознавства і археології Каразінського університету, знаходиться у зовсім іншій площині. Він теж практичний, але спрямований у давнину на відкриття правічної історії нашого народу, на здобуття знань про далекі часи. Це спогади про минуле, щоб вибудувати грамотно наше майбутнє. то, что я буду ученым, я себе решил уже где-то в классе девятом. История увлекся в классе седьмом, а решил, что буду в классе девятом. Вот. И как-то уже, в общем-то, не стоял выбор уже в дальнейшем. Пойду я в науку, не пойду. Конечно, пойду. Конечно, занимался. И ну, здесь, конечно, большим толчком стало участие в Малой Академии Наук, где я принимал участие в секции археологии, стал победителем республиканского этапа по археологии. И благодаря этому поступил по собеседованию на исторический факультет Национального университета. А вы харьковьяны? Да, я родился в Харькове и живу в Харькове. Вот. И в общем-то это все определило мое дальнейшее дальнейшее мое увлечение наукой. И ни секунды не жалею, если нужно было бы прожить жизнь так же, прожил бы ее точно так же. Так заработки Шмали. Вы знаете, очень грустно, особенно археологам, очень грустно, что. Все в нашей жизни измеряется деньгами. Вот это общество потребления, которое сейчас, к сожалению, в котором мы сейчас живем, оно вызывает очень большую грусть и очень большие пессимистические настроения. Не все измеряется деньгами, абсолютно не все. И это я могу вам сказать со всей уверенностью, потому что ну, посмотрите на меня. В конце, в конце концов. Э -э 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 я не имею там каких-то машин, квартир, мне хватает на жизнь. Но я, главное, я занимаюсь своим любимым делом, занимаюсь наукой. И прежде всего у ученого в нашем государстве, в, может быть, в нашем восточнославянском социуме, ученый, наука возможна благодаря энтузиазму. Справді что крим энтузиазму и захоплення давними скарбами? Примушує їх щоліта вирушати на розкопки до стародавніх городищ. Традиційно і до Херсонесу. Тепер знахідки звідти представлені у експозиції під назвою Цитаделі. Наука, вона перефразірує слова великих. там, поэта да, Серебряного века, можно сказать, что ученый должен быть немножко голоден. Наверное, так. И как чувствует себя этот голодный ученый вот в такой корпоративной галузе науки, якою є археологией? Дело в том, что мне, мне приходится ездить иногда, быть, я был на стажировке в, в Германии три месяца, и в Китайской Народной Республике, и в Польше с коллегами, общем общался с археологами, тоже был на стажировке. Стажировки. И, в общем-то, где я не бывал, в общем-то, я смотрю, что коллеги особо, даже в России, особо не страдают от недостатка финансирования. И как-то вот сложилось, что в границах нашего государства, вот финансирование археология не получает должного и честно говоря вот в финансовом плане археология в Украине скорее всего ее можно охарактеризовать как партизанская археология, то есть вот мы иногда за собственный счет выезжаем, иногда там проводим там, месяцы в поисках спонсоров, точнее меценатов это правильнее будет назвать, меценатов вот, в поисках каких-то грантов и сотрудничеств для того, чтобы, для того, чтобы в общем-то, для государства сделать, сделать науку, да, сделать, сделать, провести эти исследования. Мова идет про справжні ценности, а не те, яким с металошукачем посвящают своє життя чорні археологи. Те, кто вступают сейчас на, на путь археологии, только-только, например, вступают, или там прошел хоть небольшой участок, но прошел уже по этому пути археологическому, они, в общем-то, всегда будут сталкиваться с проблемой финансирования. Это, это очень сложный, очень болезненный, болезненный момент. И в том числе это отталкивающий момент, к сожалению. А черные археологи, Почему они квитнут, как говорят? А потому что все намного проще. Взял металлодетектор, сел в машину, приехал, вышел на памятник и вызванивает, да, собирай себе в карман вещи. И не нужно ни разрешения от государства, и не нужно ни деньги искать на экспедицию, не нужно никаких отчетов потом писал, писать. Собрал, продал и все. Все очень просто. Жажда наживы, жажда... жажда в общем-то, легких денег. Археология, в принципе, она стоит на других, зиждется на других моральных и этических принципах. Мы занимаемся изучением позднеримского времени и эпохи великого переселения народов на территории Восточной Украины. Это памятники так называемой черняховской культуры. Но конкретно я, тема диссертации у меня посвящена античным монетам на территории черняховской культуры, то есть на территории Восточной Европы. Это римские и боспорские монеты вот на варварской территории. Вы их описали, классифицировали. Ну, не совсем классификации монет сделали для меня. Я собрал информацию. Привязал их к археологическому контексту и, в общем-то, попытался до меня в 60-е годы, до меня уже, конечно, маститые ученые уже были попытки, и много попыток было сделано, в 80-е годы это сделать. Я предложил, может быть, какое-то свое видение распространения этих римских монет на территории Восточной Европы. С чем-то согласился, что-то проверил. Но прежде всего, конечно, собрал материал, то есть собрал максимально возможные сведения. Сьогодні усе важче відзначають вчені набрати молоде поповнення до наукових шкіл гуманітарного спрямування. Хоч ще є непосидючі натури, яким цікаво відкривати нове у здавалося б в давно вивчених історичних епохах. Археологія мабуть, нравилась тим важлию відкриття. От то що, дійсно, ти коли працюєш, відкриваєш, розкапуваєш землю, находки мабуть, то ти розумієш, що ти. первый раз там за 2-3 тысячи лет, когда-то это было создано человеком, оно ушло в землю, и вот ты берешь это в руки, достаешь, и перед тобой открывается кусочек вот того мира, о котором, ну, наверное, мы до конца так и не узнаем. Что ну, для меня это давало возможность, наверное, вот увидеть разницу между сегодня и вчера, возможность познакомиться с совершенно, совершенно, совершенно другим чем-то. наверное, более четко сформулировать сформировать это не получится, потому что это скорее ощущение, чем вот какое-то понимание. И, Но все это вы описали у своей диссертации. Конечно, конечно. И э, диссертация даже тема диссертации, что я занимаюсь ученым, мне было безумно интересно вот сама, э, наверное, мастерская археолога, да, вот как он понимает, то есть как вот, доставая находки, от момента взять в руки черепок, перепачканный землей, и до того момента, как этот черепок будет вписан в историю. Можливо, колись Марія зуміє у художній формі осмислити здобутки видатних археологів. І тоді молоді люди з розвиненою фантазійною уявою ступлять на шлях наукового пошуку. Займається ученим почитати його віспоминання про його дослідження, коли він писав в 70 сімдесят і коли в 30 тридцять Це різні В 70 літ вони інтересні, тому що це писав чоловік, который прожив життя в науці. Як об'єднати такі різні особистості, допомогти йому розвитку наукових досліджень, подбати про їхню влаштованість у житті сьогодні? І замислюються у обласній раді молодих учених і спеціалістів? Наш совет існує вже більше року, і ми провели крупне анкетування молодих учених спеціалістів регіону, і В частності ми вияснили, що Им не хватает возможности общаться, обмениваться информацией, получать информацию и на регионального характера о конференциях, о проходящих мероприятиях, о тех возможностях, которые существуют в организациях региона. Поэтому мы сделали интернет-портал, который будет объединять информацию по всем научным, учебным, производственным организациям региона. И здесь можно будет мало того, что получать информацию, также все в основном молодые ученые специалисты региона, а также те, кто заинтересован в, вообще в развитии науки в регионе, смогут общаться между собой, обмениваться информацией, представлять свои материалы. То есть, в принципе, это место для общения научной общественности Харьковского региона. Поэтому это мы и назвали Харьковским интернет-порталом. Однако цены не просто информационный ресурс. А як твердять автори, потужна платформа задля взаємодії усіх зацікавлених сторін: науковців і виробничників, представників влади та громадських діячів. Там будет крупный форум, в нем внутри постоянно действующая интернет-конференция для молодежи, потому что часто молодые не имеют возможности попасть на конференции крупные, и у них не хватает опыта. Здесь они как раз могут набраться опыта и получить комментарии от более старших товарищей, какие-то подсказки, что-то для того, чтобы развивать свою научную деятельность. Важно получить опыт общения в научной среде, представление своих материалов, опыт ответа на вопросы, потому что в основном молодые ученые ⁇ это аспиранты, которые... В будущем будут защищать диссертацию, они должны получать опыт общения перед научной аудиторией, профессиональной научной аудиторией. И мы будем предоставлять такую возможность. Существуют, конечно, такие отрасли науки, где можно быстро внедрить в производство или в какую-то сферу деятельности свой результат. Но обычно процесс внедрения, конечно, затягивается, и Конкуренция существует только в тех областях, где возможно быстрое внедрение. Где внедрение медленное, там обычно идет медленное развитие, и конкуренция не так активна видна и наоборот, там более важно взаимодействие молодых ученых для того, чтобы они, поддерживая друг друга, могли поднимать общий уровень этого направления науки. Виртуальный интерактивный портал для молодих науковців вже діє. Дочекатися реальних здобутків від його започаткування.